По-английски. Jai Radha Madhava Kunja Vihara. Prabhupada, Prabhupada, Prabhupada,
also heard Rajan Jaya's tendencies about his divine grace. Aisi Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki. Iskan Samstapak Jaya Srila Prabhupada ki. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki. Shri Shri Goni Tai ki. Sankirtan Yajna ki. Gopremanande. Slavs of Rapshams Brethren. Slavs of Rapshams Brethren. Slavs of Rapshams Brethren. Slava Shri Guru e Shri Gauranga. Say Slava Shri Guru Prabhupada. Hare Krishna. Today we are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 3, The Birth of Lord Krishna. Сегодня мы читаем Шримад Бхагаватам, 10-я песнь, 3-я глава, Рождение Господа Кришны. И стих сегодня будет 39. Ajushta Ajushta Ramya Ramya Vishaya Vishaya Mahatya Mahatya Cha Cha Mahatya Mahatya The Vrate Vrate Pavarya Ajushta Gramya Vishaya Ajushta Gramya Vishaya Anapatya Ucha Dampati Anapatya Ucha Dampati Navavrate Pavargamme Navavrate Mohito Deva Mayaya Mohito Deva Mayaya Ajushta Gramya Vishaya Ajushta Gramya Vishaya Anapatya Ucha Dampati Anapatya Ucha Dampati Navavrate Pavargamme Navavrate Pavargamme Mohito Deva Mayaya Mohito Deva Mayaya Ajushta Gramya Vishaya Ajushta Gramya Vishaya Anapatya Ucha Dampati Anapatya Ucha Dampati Navavrate Pavargamme Navavrate Pavargamme Mohito Deva Mayaya Mohito Deva Mayaya Ajushta Gramya Vishaya Anapatya Ucha Dampati Anapatya Ucha Dampati Navavrate Pavargamme Navavrate Pavargamme Mohito Deva Mayaya Mohito Deva Mayaya Ajushta Gramya Vishaya Ajushta Gramya Vishaya Anapatya Ucha Dampati Anapatya Ucha Dampati Navavrate Pavargamme Navavrate Pavargamme Mohito Deva Mayaya Mohito Deva Mayaya Ajushta Gramya Vishaya Ajushta Gramya Vishaya Anapatya Ucha Dampati Anapatya Ucha Dampati Navavrate Pavargamme Mohito Deva Mayaya Mohito Deva Mayaya Ajushta Gramya Vishaya
Желающие половых отношений ради зачатия ребенка, подобного мне. Бездетные. Также. Муж и жена. Не. Просили какого-либо другого благословения. Освобожденные из этого мира. У меня. Плененные. Трансцендентной любовью ко мне, желая, чтобы я стал вашим возлюбленным сыном. Translation: being husband and wife, but always sonless, you are attracted by sexual desires. For by the influence of Deva Maya, transcendental love, you wanted to have me as your son. Therefore, you never desired to be liberated from this material world. Перевод стиха. Будучи мужем и женой, но не имея ни одного сына, вы испытывали друг другу влечение, ибо под влиянием Девы Майи, трансцендентной любви ко мне, хотели, чтобы я стал вашим сыном. Поэтому вы нисколько не стремились освободиться из материального мира. And they wanted to remain husband and wife in order to have the Supreme Personality of Godhead as their son. This attachment came about by the influence of Deva Maya. Loving Krishna as one's son is a Vedic principle. Vasudeva and Devaki never desired anything but to have the Lord as their son. Yet, for this purpose, they apparently wanted to live like ordinary grihasthas for sexual indulgence. Although this was a transaction of spiritual potency, their desire appears like attachment for sex in conjugal life. If one wants to return home back to Godhead, one must give up such desires. This is possible only when one develops intense love for the Supreme Personality of Godhead. Sri Chaitanya Mahaprabhu has said, Niskinchanasya Bhagavad Bhajanon Mukhasya Param Param Jiga Mishor Bhava Sagarasya. That's Chaitanya Charitamrita Majjhima 11.8. If one wants to go back home, back to Godhead, one must be niskinchana, free from all material desires. Therefore, instead of desiring to have the Lord come here and become one's son, one should desire to become free from all material desires, and yabhilashita shunyam, and go back home, back to Godhead. Sri Chaitanya Mahaprabhu teaches us in his Shikshastika, Na danam na janam na sundarim kavitam va jagadishikamae, Vama janmani janmanishvare, vavatad bhaktir ahaitaki twai. O Almighty Lord, I have no desire to accumulate wealth, nor do I desire beautiful women,
nor do I want any number of followers. I only want your causeless devotional service, birth after birth. One should not ask the Lord to fulfill any materially tainted desire. Комментарий Шрилы Прабхупады. Васудева и Девики были дампати, мужем и женой со времен Сутапы и Пришни, и они хотели оставаться мужем и женой, чтобы получить в сыновья верховную личность Бога. Эта привязанность была вызвана влиянием Девы Майи. Любовь к Кришне, как к своему сыну, допускается ведами. Единственное, чего желали Васудева и Девики, это чтобы Господь стал их сыном. Но ради этой цели они, казалось, намеревали жить, как обычные грехасхи, чтобы вступать в половые отношения. Хотя их желание было продиктовано духовной энергией, оно напоминало соответственную супругам привязанность к половым отношениям. Чтобы вернуться домой к Богу, надо избавиться от таких желаний. Это возможно лишь тогда, когда человек развил в себе сильную любовь к верховной личности Бога. Шри Чайтанья Махапрабху сказал: «Нишкинча Насья Бхагават Паджанун Мукхасья Парам Парам Джанга Мишор Бава Саргасья». Читание Чайтанья Мадхья 11.8. Тот, кто хочет вернуться домой к Богу, должен быть нишкинченой, свободной от всех материальных желаний. Поэтому не нужно желать, чтобы Господь пришел сюда и стал вашим сыном. Вместо этого надо желать освободиться от всех материальных желаний, аньяб-хилаш-та-шуньям, и вернуться домой к Богу. Шри Чайтанья Махапрабху в своей Шикшаштаке дает нам такое наставление. Надханам, наджанам, насундарим, кавитам, ваджагади шакамае, мама джанмани, джанмани шваре, Бхагаватат Бхактир, Ахай Туки Твои. О всемогущий Господь, мне не нужно ни богатств, ни прекрасных женщин, ни последователей. Единственное, чего я хочу, это жизнь за жизнью, с бескорыстной преданностью служить Тебе. Не следует просить Господа об исполнении желаний, у которых есть хотя бы следы материальной корысти. Being husband and wife, but always sonless, you are attracted by sexual desires. For by the influence of Deva Maya, transcendental love, you wanted to have me as your son. Therefore, you never desired to be liberated from this material world. Будучи мужем и женой, но не имея ни одного сына, вы испытывали друг другу влечение, ибо под влиянием Девы Майи, трансцендентной любви ко мне, хотели, чтобы я стал вашим сыном. Поэтому вы нисколько не стремились освободиться из материального мира. Sri Krishna Chaitanya Bhavanityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Vanchkaptra Yusjakripa Sindhu Vyayavacha Paditana Bhavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Hare Krishna. Yes, well, this is another verse in a series, like a sequence of verses discussing essentially the same theme. Это еще один стих в серии, в последовательности стихов, которые описывают одну и ту же тему. But here, particularly, the situation is being described
in slightly different terms. Но здесь вся ситуация описана немножко в других терминах. Meaning that there is like the specific sort of, you could say, implication that maybe they were attached on the material and means sexual level to each other. Таким образом, что может показаться, что они были привязаны материальным, так называемым сексуальным образом друг к другу. In the Sanskrit, the first line makes that point basically. Первая строчка санскритского стиха делает это утверждение. Грамья дишайо. Грамья means, literally means sort of like in a village. And Vishaya means sense gratification. Грамья буквально означает в деревне, а Вишая — это чувственное наслаждение. Чувственное наслаждение, которое вы можете получить в деревне, это довольно заурядное чувственное наслаждение. Village gossip. Может быть, вы раньше слышали этот термин «грамья катха», что означает «деревенские сплетни». Простите, что говорю это, но это то же самое, что бабушки говорят друг другу, перекрикивая через забор. Это очень материалистичные разговоры. А ты видела, в каком саре она была? Нет, не видела. Расскажи, что там. Это действительно грамья катха. Невозможно ничему быть более повседневным. So grandia vishaya, sense gratification, like from the village, it means like really material sense gratification. Грамья вишая — это чувственное наслаждение, доступное в деревне. Имелось в виду, что это довольно посредственное, обычное чувственное наслаждение. Your husband and wife, well, Krishna speaking, your husband and wife, but all these years you had no son, but still you're attracted in a material or sexual type of way. Это говорит Кришна в самом стихе, что вы муж и жена, и все эти годы у вас не было ни одного сына, но кажется, что вы испытываете друг другу влечение под влиянием, подобное влечению сексуальному. Но чтобы немножко запутать ситуацию или внести такой самодостаточный элемент во всю картину, он говорит, что все это происходит благодаря Дева Майи. И Дева Майя в этом контексте означает божественное влияние. Or even the term is used by the influence of transcendental love. Или даже Прабхупада использует термин под влиянием трансцендентной любви. So on that basis, actually, you, he's speaking to Devaki and Vasudeva, on that basis, you wanted me as your son. Он говорит с Девики и Васудевой, объясняя, что вот на этой основе вы хотите, чтобы я был вашим сыном. И это желание иметь Господа своим сыном такое могущественное, такое возвышенное. Поцелуй его.
Cēlo laikam latviski būs īstenais vārds. Yeah, it's so like pure and elevated that on the basis of that desire, they have no desire for liberation from the material world. Оно настолько чисто и возвышено, что благодаря этому желанию у них нет никаких других желаний, включая освободиться из этого материального мира. In other words, it's not that they didn't desire to be liberated from the material world because they were so materialistic. Другими словами, их нежелание освобождения из материального мира не продиктовано их материализмом. Кому нужно это освобождение? Я хочу наслаждаться в Риге. The attraction to having Krishna as their son was so strong that it took them beyond any interest in impersonal type of liberation. Нет, их желание получить Кришну в сыновья возвысило их выше любого желания безличного освобождения. But what to speak of impersonal liberation? Even the Vaishnav types of liberation, they were not interested in, because they're so interested in having the Lord as their son. Что ж, говорить о безличном освобождении, их даже не интересовали вайшнавские виды освобождения, потому что они очень хотели получить Кришну, Бога, в сыновья. Therefore, they wanted to remain husband and wife. Поэтому они хотели оставаться мужем и женой. Sometimes we see devotee couples, and they're quite old. Иногда мы видим семейные пары преданных, которые в довольно пожилом возрасте. Some of them are my age, more than 70 years old. Некоторые из них моего возраста, более 70 лет от роду. They must be together. Но они обязаны быть вместе. Yeah, there's just no question in their minds that should we part ways, you know, as vanaprastas maybe. У них не возникает вопроса, может быть, нам следует жить уже как ванапрасхи, например. Или, может быть, мужу следует принять саньясу. Even Prabhupada said that he had a dream when he was like in his mid-50s, I think 56 or so, he had a dream of Śrīla Bhaktisiddhānta. Прабхупада говорил, что когда ему было 50, за 50 лет, может быть, ему было 56 или около того, ему приснился Шрила Бхакти Сиддханта, который предложил ему, что он должен принять саньяс. И Прабхупада говорил, что когда он проснулся, он был немного обескуражен. Что, саньяса? Прабхупада является трансцендентной личностью, но это то, что случается даже со многими преданными. So Prabhupada, even though in the verse he says, you were attracted by sexual desire. И несмотря на то, что Прабхупада в стихе говорит, что вы были привлечены сексуальными желаниями. Но в комментарии Прабхупада проясняет, что только на определенном уровне может показаться, что это было так. They wanted to live like ordinary grihasthas.
Могло показаться, что они хотят жить жизнью обычных грехов. Это слово «показалось» основано на слове «кажущийся», то есть казалось, что у них есть такое желание. Это было похоже, как будто бы они хотели жить, как обычные грехасы. Что даже уже в преклонном возрасте казалось, как будто бы они заинтересованы в телах друг друга. They never desired anything but to have the Lord as their son. Но потом Прабхупада говорит, что Васудева и Девики никогда не желали ничего, кроме того, чтобы получить Бога в сыновья. Their relationship was a transaction of spiritual potency. Их отношения были проявлением духовной энергии. Но внешне казалось, что их отношения были похожи на половые отношения в семейной жизни. И Прабхупада очень четко заявляет здесь, что если вы хотите вернуться домой обратно к Богу, то вы должны оставить подобные желания. В противном случае, если вы не хотите или не можете сделать этого, то вам придется ждать до следующей жизни. Смотрите, что происходит. In this material world, never let anyone other than very elevated devotee tell you it's easy. Никто, кроме, может быть, очень возвышенного преданного, не может заявить, что жизнь в материальном мире очень простая. Материальный мир — это чрезвычайно сложное для проживания место. И мы даже представить себе не можем, сколько жизней мы здесь уже живем. That has had on us internally. It's also kind of like incalculable. И впечатление, которое эта жизнь оставила в нашем сознании, тоже невозможно оценить. So Prabhupada, anyway, the idea is suggested here in these series of verses that maybe some of our devotees may feel that, oh look. Vasudeva and Devaki Sutapa Prishni. They wanted to have the Lord as their son. Идея, которая прослеживается здесь на протяжении нескольких стихов, такова. Можно подумать, о, посмотрите, Васудева и Девики, Сутапа и Пришни хотели получить Кришну в сыновья. And so, in order to achieve that, they did these extreme austerities. И для достижения этого они совершали суровейшие аскезы. As we read a couple of days ago, they were eating air. Как мы читали несколько дней назад, они питались воздухом и воздухом со специями, никакой соли. Yes,
Никакого чили там не было. And dry leaves that had just fallen from some trees. И они питались сухими листьями, которые упали с деревьев. You can try. Try for a year. Maybe just 3 months. Try. Попробуйте, попробуйте в течение года или, может быть, хотя бы 3 месяцев. И расскажите нам, каково это было. We mentioned the other day, it's like Lord Krishna in Bhagavad Gita in the 6th chapter. Мы говорили недавно о том, что говорит Господь Кришна в Бхагавад-гите в 6 главе. Что нужно погрузить входящий воздух в выходящий воздух. Трудно это понять. Я уже говорил, что я, когда в первый раз прочитал Бхагавад-гиту, я попытался это практиковать. И мне не удалось этого. Я даже не смог по-настоящему понять, что имелось в виду. Но в течение многих лет и даже тысяч лет они практиковали этот метод. И они делали это с горячим желанием. Мы хотим, чтобы Кришна стал нашим сыном. Instead of desiring to have the Lord come and be your son. И Прабхупада здесь утверждает, что вместо того, чтобы желать, чтобы Господь пришел и стал вашим сыном, you should just desire to become free from all material desires. Нужно просто захотеть освободиться от всех материальных желаний. And go back to Godhead. И вернуться домой обратно к Богу. And just develop a loving relationship with the Lord. И развить любовные отношения с Господом. Through the process of devotional service. Через процесс преданного служения. Yeah, and this will be, on one hand, it will be much easier. И с одной стороны, это будет гораздо проще. And on the other hand, it's just more effective for achieving an elevated state of Krishna consciousness. А с другой стороны, это более эффективный метод достижения возвышенного уровня сознания Кришны. And you never know. You never know when you go back to the spiritual world. You don't know what your relationship with the Lord may be. И вы не знаете, каковы могут быть ваши отношения, когда вы вернетесь домой в духовный мир. Может быть, у вас будут родительские отношения с ним. И вы можете вступить в такие отношения с Господом, но не в этом мире, а в вечном духовном мире. Так или иначе, в каких бы отношениях вы себя бы не обнаружили с Кришной, в духовном мире это будут самые удивительные и самые подходящие для вас отношения. Несколько раз в предыдущие годы я рассказывал об одном удивительном случае с Шрилой Прабхупадой. Devotee was trying to
give the appearance of being very humble and, you know, just like that. Преданный пытался вести себя так, как будто бы он очень смиренный в таком настроении. Он сказал Шрила Прабхупада, когда я вернусь в духовный мир, наверное, я там буду всего лишь травинкой. Он имел в виду, что это просто абсолютно незначительное положение. И Прабхупада ответил, ты будешь таким удачливым. Может быть, этот преданный надеялся, что Прабхупада скажет, да нет, нет, ты будешь мальчиком-пастушком или гопи, займешь какое-то важное положение. Но нет, Прабхупада считал, что даже если мы будем всего лишь травинкой, это будет самое удачливое положение. Потому что говорят, что когда Кришна ходит по лесу, то цветы выпрыгивают и бросаются на дорожки, чтобы Кришна смог наступить на них. Может быть, и травинки так могут поступать. Если так поступают цветы, то почему так не могут поступать травинки? И тогда Кришна может наступить на них своими лотосными стопами и продвинуться дальше. Ну и, по крайней мере, цветы в этой ситуации снова вскакивают, бегут вперед и снова падают, чтобы Кришна прошелся по ним стопами. Какова такая жизнь каждый день? И также говорите, что когда мама Яшода готовит рис для Кришны, то зернышки риса сражаются друг с другом. Я хочу быть в горшке. Нет, я хочу быть в горшке. А когда Кришна съедает рис на Галока Вриндаване, то рис снова проявляется во внешнее состояние. То зернышки риса снова сражаются за то, чтобы запрыгнуть в горшок, чтобы их сварили и снова предложили Кришне. Так или иначе, Шрила Прабхупада говорит, что мы не должны просить Господа исполнить ни одно из наших материалистичных желаний. Это не означает, что это желания, которые немножко подернуты материализмом. Одно дело, когда нас переполняет привлечение к противоположному полу.
overwhelmed, but sometimes there's some little tendency in that way. Но другая ситуация, когда нас не переполняет это желание, но просто есть какая-то небольшая тенденция к материальным наслаждениям. Anyway, the thing is, through engaging in devotional service and really trying to engage wholeheartedly, then one becomes cleansed even of these material taints or like subtle contamination. Другими словами, когда мы занимаемся преданным служением, то мы избавляемся не просто от материальных желаний, но даже от намека на материальные желания. And Yadilashita Shunyam, that's a line from a very famous verse. Аня Блаш Дашун Ям — это строчка из знаменитого стиха. That we should make every effort to just get completely free from any type of material desire. Что мы должны стараться изо всех сил, чтобы освободиться от любого рода материальных желаний. But how to do that? That's by absorbing the mind, absorbing the senses. Но как же этого добиться? Через погружение ума и чувств в деятельность сознания Кришны. Вот еще одна вещь, о которой я, скорее всего, говорил несколько лет назад. He was carnivorous, put it that way. He only ate meat. Был один преданный, который в прошлой жизни, до сознания Кришны, был абсолютным мясоедом. Him and his friend, they would just go to these meat-eating specialized restaurants. Он и его друг настолько были погружены в мясоедение, что они посещали рестораны, которые подавали только мясо. Так или иначе, вы понимаете, о чем я говорю, не хочу очень сильно развивать эту тему. Он обладал нереальным энтузиазмом к поеданию мяса. И потом каким-то образом он стал преданным и стал следовать регулирующим принципам. Через год или два он встретил своего друга, который все еще оставался исполненным энтузиазма мясоедом. Они не встречались друг с другом пару лет. И друг сказал ему: «О, я слышал, ты стал Харе Кришна. Ты вегетарианец? А как же ты отказался от мяса?» Потому что ты так сильно любил его. И на самом деле преданный ответил: «Знаешь что, я не отказывался от мяса. Это мясо отказалось от меня». Через какое-то время я понял, что мне оно вообще не интересно. Она просто оставила меня, и мне не пришлось за это сражаться. In regard to all sorts of materialistic things.
Поэтому, если мы будем хорошо практиковать и хорошо воспевать святые имена, то с нами это случится во всех отношениях материальных живых. Четату Дарпана Марджанам, воспевание святых имен очищает сердце от всех нечистот. Так или иначе, мы все находимся в пути. Продолжайте, старайтесь изо всех сил. И мы помолимся Кришне, чтобы Он помог вам. Я уверен, что Он поможет, и я уверен, что Он уже помогает. Hare Krishna. Any comment or question? Какие-то комментарии или вопросы? Yes, Bhajavasi. Bhajavasi Prabhu, это ли латвийские? Капила Дева говорит Гадавахути, что мои чистые преданные настолько привязаны к преданному служению, что не хотят возвращаться в духовный мир. А здесь в комментарии Шрила Прабхупада как бы ругает тех преданных, которые не хотят возвращаться в духовный мир. Как это правильно понять? Да, я думаю, что мы поняли. Господь Капила сказал Девахути. Что преданные настолько погружены в преданное служение, что, возможно, у них даже и нет желания возвращаться в духовный мир. Это примерно то же самое, что говорится в этом стихе. И Прабхупада говорит, что Васудева и Девики не хотят возвращаться в духовный мир, но они должны это сделать. Ну, я думаю, что мы поняли идею. Это часть классического сознания очень возвышенного преданного. But you know, for us, well, there's if you ever read Murlijan Prabhu's book about his association with Srila Prabhupada. Но если мы прочитаем книгу Бурриджаны Прабху о его опыте общения со Шрилой Прабхупадой. He tells of one occasion in Japan. То он рассказывает об одном случае в Японии. Where Srila Prabhupada makes the same point that very elevated devotees, they don't feel they need to go back to Godhead. They're happy to just continue on preaching and serving in the material world.
где он говорит о том, что очень возвышенный преданный не думает о том, чтобы вернуться в духовный мир, он просто счастлив продолжать свое служение и проповедь в материальном мире. Услышав это, Буриджана Прабху очень вдохновился. После лекции он заговорил с Прабхупадой. Он сказал: «Шрила Прабхупада, меня не заботит возвращение домой к Богу. Я буду счастлив снова родиться, чтобы помочь в проповеди вашей миссии». Прабхупада одарил его одним из своих взглядов. Я не могу имитировать взгляд Прабхупады. And Prabhupada said, do not force your spiritual master to take birth again to save you. И Прабхупада сказал: не заставляй своего духовного учителя снова рождаться, чтобы спасать тебя. In other words, it's okay to want to go back to heaven. Другими словами, все нормально, можно возвращаться домой обратно к Богу. But some devotees, for some specific reason, they may feel that actually we want to take birth again. Но некоторые преданные по некоторым определенным обстоятельствам могут чувствовать, что они хотят снова родиться здесь. Как Сутапа и Пришни, а сейчас Васудева и Девики. Они хотели получить Господа в сыновья. Они были готовы претерпеть серьезные сложности для того, чтобы достичь этого. Это нечто очень особенное, предназначенное для очень особенных преданных. Это не для нас. Прабхупада снова и снова говорит об этом во всех комментариях, которые мы читаем сейчас. И Прабхупада вдохновлял нас так много, говоря о том, что нужно вернуться домой обратно к Богу. Так что это не является дисквалификацией хотеть вернуться домой обратно к Богу.